Ну что, у нас начался первый кастинг. По традиции первый кастинг у нас всегда с Киева начинается. Для нас важно, чтобы они открывали свои таланты перед нами, а мы позже представим их Константину Милану. Добрий день, мене звуть Святослав Лукинич. На даний момент я співаю в гурті Черамісу. Атмосфера тут хороша, мені подобається. Правда, дуже спекотна, але ми готові чекати. хорошо то, что проект имеет такое свойство объединять четыре страны – Казахстан, Украину, Россию и Беларусь. Поэтому будем держаться в мире. Очень здорово то, что люди не ограничиваются Украиной. Сюда приехали сегодня парень из Персии, из Нью-Йорка, из Риги. Это очень здорово, так как мы хотим дать возможность стать большими артистами ребятам со всех стран. Меня зовут Амир, моя фамилия Назофи, я приехал из Персии, из города Тегерана, мне 22 года, я где-то 5 лет живу в Украине. Ты сами, кастинг в Киеве не закончится, потому что мы действительно скрупулезно отбираем в этот раз гораздо более скрупулезно, чем для шоу «Хочу Виагра». Мы отбираем э, наших кандидатов. Хочу к милаться. Хочу к милаться. Хочу Хотя возьми телефон. Это Я работаю охранником строительной компании. Ну, решил как бы себя, если получится, посвятить шоу-бизнесу. Хочу к Меладзе. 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 телефон. 7 июня мы снова здесь соберемся для того, чтобы еще раз прослушать тех ребят, которые, может быть, не доехали, может быть, не успели, может быть, не услышали рекламу. Для нас это очень важно, потому что мы не хотим никого упустить.